Николай Иванович, вот вы ветеран Великой Отечественной войны, кандидат филологических наук, профессор, почетный работник высшего образования у нас в Российской Федерации. Вот как вы думаете, какой именно период вашей биографии для вас самый интересный? Наверное, последний период моей жизни было, так сказать, наверное, три важных события. Во-первых, я нашел впервые настоящую женщину, с которой последние 40 лет я прожил. Это первое. Второе, эта встреча, в общем-то, дала свои результаты. В это же время приблизительно я стал сотрудничать в издательстве «Русское слово», где я выпустил почти 15 книг и до сих пор еще там печатаюсь. Ну и, наконец, пожалуй, тоже очень важно в моей жизни, это то, что я тоже последние 20 лет работал в МП имени Грибоедова, где мы вместе с Трошкиным создавали факультет журналистики. И я до сих пор вспоминаю это время, поскольку первую лекцию первого набора на этом курсе читал я. А как вы вообще пришли в преподавание? Чем вас привлекла педагогика? Да, это вопрос очень интересный. Дело в том, что я очень долго искал. Ну, во-первых, я начинал свою трудовую деятельность на заводе, где, кстати, у меня сложилась блестящая совершенно карьера. Я с 7-летним образованием занимал пост техника-технолога большого участка, а потом диспетчером огромного цеха. Дело в том, что когда закончилась война, стали приходить с фронта люди, имеющие специальное образование, техникумы, институты. Меня вызывает начальник цеха, говорит: Коль, а какое у тебя образование? Я говорю: 7 классов. Ну, говорит, придется место уступить. Вот тогда я понял, что надо учиться. Но надо среднее образование, поэтому я уволился, как у Высоцкого. Я бросил свой завод, что, в общем, было не вправе, да? Но было, оказалось, вправе. Я поступил на подготовительное отделение нефтяного института, где я учился и попал в круг фронтовиков и людей, которые, в общем-то, до войны окончили либо 10 классов, либо 9 классов. Они вспоминали. А я за этот год осваивал курс трехгодичный. 8, 9 и 10. Вот. И потом начались поиски. Поиски, во-первых, с того, что я пытался вслед за моим другом Олегом, в это время он уже учился в студии МХАТа, решили меня попробовать на этом поприще. Вот, я попробовал, даже в одном спектакле мы с ним в студии играли вместе и так далее. Ну и потом я поступал, конечно. Но, на мое счастье, я с блеском провалился. Вот это был, так сказать, с одной стороны урок, но я еще не определился, чем заниматься. Ну и когда в студии я был, я там познакомился с девочками, которые тоже были студентками. Они учились в Ленинском педагогическом институте. И сказали: какой-то институт замечательный, а у нас факультет филологический, но там есть отделение логики, психологии и так далее. Вот у нас, я решил попробовать. Блестяще сдал. Экзамен вступительный. Правда, я сейчас думаю, что, наверное, меня переоценили при зачислении. Но, видите, пришел парень. Во-первых, мальчиков там не так было много. Во-вторых, с завода, с рабочей. Но, тем не менее, почти на все... Тогда мы 5 экзаменов сдавали. Я получил 24 балла. 1/4 только была у меня. Ну вот начались занятия. Но через год я понял, что это вообще не совсем мое. Но, к счастью, там на этом курсе одновременно преподавался литература. И был такой у нас преподаватель, потом был профессор Геннадий Петрович Пирогов. Он вел спецсеминар по Островскому. А Островский как-то был мне близок, поскольку в студии Дома пионеров, я там занимался, я играл у Островского в спектакле Женибе Бальзаминова. Вот. И, значит, и вот это оказалось мое. И после этого я
после защиты диссертации в 1955 году. Вот. И меня оставляли в институте в Ленинском. Но там случилось что-то с кадром, надо было половину ждать, надо полгода. У меня к тому времени уже была семья. И мне сказали: Коля, может, съездишь, поработаешь пока? Нам ты всегда вернешься. Ну, я говорю: пожалуйста, куда? Ну, вот предложили мне Камчатку, но Камчатка мне показалась очень далеко, и железной дороги нет. Вот. Ну, и нам кузнец, тогда был Сталинск. Ну, дальше Сталинск. Ну, я поехал в Сталинск, мне было 28 лет, еще не было 28. Я, наверное, был один из самых молодых заведующих кафедрой в Российской Федерации, в пединститутах, я имею в виду. Вот. Ну, и вот там началась моя педагогическая деятельность, и тоже удивительно совершенно. Недавно вдруг обнаружилось, что меня помнят там. И обнаружились мои первые ученики. Одному сейчас ученику 85 лет, а ученица моей 83. Можете представить, когда я всем кому-то говорю, они очень удивляются, что имеют таких учеников. А расскажите, какие еще это были работы? Какие авторы, ну, помимо Достоевского, вам нравились? Да. Ну, если говорить о любимых, наверное, может быть, к которым я немного чуть позже пришел, то, конечно, Некрасов. Дело в том, что вот мало кто на это еще обращает внимание, что это были люди разных взглядов, убеждений. Но внутренне они были очень близки. И Достоевский вспоминал: иногда мы не виделись по несколько лет, а когда встречались, как будто не расставались. Дело в том, что Некрасов сыграл огромную роль в жизни Достоевского. Он был первый, кто, в общем-то, сказал, что это гений, и первый опубликовал его первую повесть «Бедные люди». Вот это два любимых, которых, так сказать, кому большинство моих работ им посвящено. А потом я занимался всегда, во-первых, Сибирь оставил очень заметный вклад, так сказать, да, вот расскажите, нам очень интересно, как вы там оказались. Дело в том, что тут вот как раз и начало моего очень повышенного интереса к Достоевскому. А Достоевскому я посвящено целый, достаточно большой раздел моей диссертации. Под названием, там глава называлась «Образ маленького человека в творчестве Достоевского 40-х, 50-х годов». Вот. Ну, и это был 55-й год, когда впервые после многих лет вдруг стали отмечать дату. Дата немножко странная, 75 лет со дня смерти Достоевского. И было торжественное заседание в Колонном доме Союза. В президиуме сидел внук Достоевского. И вот я, когда окунулся в эту атмосферу, я сразу отправился в литературный музей. Я там заказал огромную выставку, фотовыставку, связанную с Достоевским. И приехав обратно уже к месту своего жительства теперешнего, я организовал выставку. Ну, заговорили о ней, даже знакомиться с этой выставкой, даже пришла секретарь горкома партии. Так что вот. Ну и вот с этого времени у меня, возникла мысль, идея написать книгу «Достоевский в Сибири». И вот здесь в данном случае встретился вот такой хороший человек, который случайно совершенно нашел мою книгу. То есть какая-то женщина, как сейчас модно, избавляться от книг. И он вдруг увидел книжку. И эта книжка его захватила настолько, что он стал заниматься и Достоевским, и до сих пор с ним не расстается. И он стал как раз инициатором вот как-то отметить это. Он по моей книге проследил путь, по которому Достоевский ехал на женитьбу из Барнаула. Там названы станции и прочее, прочее. И он проехал по этому пути. Даже почти на каждом версте он поставил верстовые столбы. Поставил в одном месте эту самую часовню. И даже проявил инициативу, чтобы создать памятник Достоевскому и его первой жене. Вот с этого и началось. Это его зовут Эдуард Робертович Висман.
Он придумал вот этот орден. А расскажите побольше про орден. Вот вас пригласили даже, по-моему, на награждение его. Ну, это орден, который в основе его создателей является Союз писателей Российской Федерации, Союз журналистов, Союз художников и ряд меценатов, значит, там общество юристов и так далее. Мало того, вот в подготовке всего этого мероприятия были задействованы люди, занимающиеся Достоевским в Дрездене, в Германии, и в Японии. С ними поддерживает связь, значит, идет переписка. Ну и, кстати, обратите внимание, вот этот первый большой листочек, там первый протокол номер 1, когда решали, кому вручить эти ордена. Первым номером это я. Да, вы, то есть, получается, первым кавалером ордена. Да. Современное искусство и современная литература, что для вас значит сегодня? Я не берусь судить. Скажу только, что я не поклонник современных писателей. Хотя среди них есть талантливые люди, но иногда, знаете, начнешь, читаешь, что такое, и потом уже не можешь его совершенно читать. Например, Сорокин сейчас очень, так сказать, довольно популярный, и, в общем, говорят, талантливый человек. А мне случайно попался его рассказ. Рассказ, который, так сказать, начало изумительный, какой-то поэтический, такой, какая атмосфера создана. Значит, там рассказ о молодой девушке, которая вступает в жизнь, что-то напомнило Наташу Ростову и так далее, и так далее. Но потом оказалось, что все это кончается тем, что, значит, была растоплена русская печь, ее положили на лопату, запихнули туда, и потом собрались люди, так сказать, ну нет, это, понимаете, это не для меня. Это не для меня. Николай Иванович, а какие еще работы вышли из-под вашего пера? 3 книги о Достоевском, 3 книги о Некрасове. Потом книга у меня есть «Публицисты современника». Я занимался вот еще много и издал несколько книг, связанных вот с писателями-шестидесятниками XIX века. Но занимался еще Добролюбовым. Ну, уже трудно. Ну, наверное, нет ни одного писателя, о котором я что-то не писал. Дело в том, что у меня антология русской поэзии, там почти все поэты XIX века, обо всех из них писал. Да? Вот, начиная там и Пушкин, и прочее. Потом писал Лермонтов, Некрасов, и Алексей Константинович Толстой, Тютчев, писатели и поэты, которые, так сказать, я ими занимался. Ну, наверное, вот это. Николай Иванович, что вы можете посоветовать вот студентам журналистики? Я, конечно, бы хотелось многое сказать студентам. Но, прежде всего, я всегда открыто всегда студентам говорил, что профессия журналиста – это сложная профессия. Профессия зависимая. Это, по существу, не случайно ее называют второй древнейшей профессией. И поэтому самое главное, на мой взгляд, для будущих журналистов, вообще для журналиста, это все-таки не терять свое лицо. Да, вы зависимы, да, вы должны... Но есть черта, за которой нельзя переступать. Потому что, переступив ее, вы теряете не только человеческое свое достоинство, но и профессионализм. Поэтому это очень тяжкий труд, это надо писать каждый день, это каждую секунду жить в этой профессии. Потому что вот я в этом отношении счастливый человек в том, что я всю жизнь, ну не всю, да, вот нормальную зрелую жизнь занимаюсь любимым делом. Мне никогда не надоедает писать, мне никогда не надоедает общаться со студентами и прочее. Это моя стихия. Понимаете? И у меня никогда не было чувства, что наработаете как накатывать. Я всегда шел с удовольствием. Ну, то есть этим нужно гореть. Да. Ну вот, наверное, достаточно. Да, спасибо вам большое.